Не знаю. Наконец-то мы все-таки выбрались в лес. Собирались и вышли, да? Ага. Хорошо, что сегодня погода такая хорошая. Пойдем, наверное, пройдемся по своим любимым местам, посмотрим, может где-то что-то пораспускалось. Выходили, может, какие-то бабочки, жуки, я не знаю. Давай. Сейчас весна же, сейчас, смотри, птички поют, зашли только в лес. Ага. Скажи, как классно. Так прикольно. Вот, надо, наверное, все-таки в лес почаще выбираться. Ага. Раньше всегда очень часто ходили подолгу, а сейчас что-то в последнее время перестали. Надо возобновить старую привычку. Она, в принципе, очень полезная. Ну да. Там ямка какая-то только что была, видела. Ага. Мне кажется, что кроме ямки очень много интересного еще впереди будет. Наверно. Какая прелесть. Думаешь, что это такое? Что? Оно хоть и шевелится, но это не гусеница, как ты подумала. Это цветет так осина. Ух ты. Не знала. А вот и бабочки первые, смотри, как прикольно. Ага. Смотри. Никто не думал, что павлиний глаз, бабочка достаточно редкая сейчас, ожила. Наверное, она греется на солнышке. Посмотри, как она сидит тихонечко и даже не шевелится. Ага. Красивая такая. Красота уже в лесу. Природа просыпается, цветочек мы только что видели. А тут смотри, какие уже листочки огромные просто уже. Смотри, зеленые какие, изумрудные, просто прелесть. Ага. Сколько на ней желтых этих ароматных тычинок. И посмотри, там даже пчелки вон собирают нектар. Пыльцу. Прикольная такая. Посмотри внимательно. Там пчелка только что была, я видела. Вон она ползает. Смотри, Вот какая она, пыльцу собирает. трудяшка. Ух ты, на лапках пыльца. Глянь, какая красота, правда? Ага, даже летает. Супер, прикольно. классно, что мы сегодня пошли с тобой в лес. Ага. Такая погода замечательная, солнышко светит. А вон, посмотри, сколько пчел. Ой, и бабочка лимонница, какая красота. Настоящая прям сказка в лесу. Ага. Так круто. Тетя Ольха, посмотри, какие красивые сережки. Вон там видно уже, вот, листочки даже начинают заклевываться. Видишь, какие интересные почечки набухли. Ага. Уже. Ой. Даже летят они Ну, почему-то. потому что держатся так не сильно. Можно походить. Наверное, еще молоденькие. Можно походить по лесу, посмотреть, может уже малина, листья пораспускала, земляника, может быть, уже. Давай пройдемся еще посмотрим. Давай. Цветник уже свои первые листочки показал. Посмотри, какая милота. Ага. Такие Зелень прикольные. такая изумрудная. Прям аж настроение поднимается, правда? Ага. Давай пойдем дальше. Ну, пошли. Сеня, ты, наверное, уже, может, и забыла. Когда ты была маленькая, ходили часто в лес. И тебе всегда нравилось, как цветет это растение. Знаешь, что это? Это барвинок? Да, это барвинок, но он пока еще без бутонов, но пройдет чуть-чуть совсем, может, недели-две времени, и уже могут появиться первые цветочки. Оно все будет таким ковром синим, очень красиво. Надо будет сходить обязательно. Правда? Да, давай мы сейчас прогуляемся. Давай. Интересно, есть уже какие-то цветы, кроме маргариток? Далеко ли тут речка? Ну, речка у нас вообще-то тут есть недалеко, но это, в принципе, мне бы сейчас не хотелось туда идти, потому что, ну, в лесу одним как-то немножко не совсем комфортно. Надо было, может, собачку свою с собой взять. Наверное. Надо будет обязательно ее сюда сводить. Думаю, ей понравится. Может, мы, конечно, с тобой пройдемся и, может, еще что-то необычное увидим или услышим, или что-то типа того. Ну, может. Потому что лес это такая интересная зона, где можно всегда что-то встретить очень-очень интересное и очень-очень необычное. Надо просто быть внимательным очень, я так думаю. Как ты думаешь? Я думаю, что да. Внимательность это всегда помогает. О боже, какие мы с тобой зашли дебри. Ага. Аж вылезти нельзя ж никак. Не знаем как. Где тут Так, дорожка. стоп. Что? А ты не слышала ничего? Ну, мне показалось, что вроде бы как будто какой-то непонятный странный звук был. Такое ощущение, что где-то кто-то упал, что ли? Или что-то упало. Да, ну пойдем с тобой пройдемся чуть-чуть и посмотрим. Мне показалось, что это где-то, ну, наверное, в ту сторону. А мне показалось, что тут. Давай попробуем туда пройти, вперед. Думаешь, что? Давай попробуем.
Юля, что это там такое лежит? Не знаю. А что это? Что-то очень странное. У нас такого, по-моему, я в лесу еще такого никогда не видела. Как-то оно блестит. То ли зеркало, то ли что оно такое. Не знаю, я боюсь, даже боюсь подходить и думать, что это может быть. Может, мы сегодня стали с тобой свидетелем какого-то непонятного... Потустороннего явления. Все может быть, не знаю, как тебе, но мне очень страшно. Я не пойду, наверное, туда. Не знаю. Интересно было бы посмотреть, что там. А может, стоит рискнуть? А может, мы найдем что-то такое, чего еще никто не находил? А может, если там что-то такое весьма непонятное, то отнесем его в какой-то университет, там, где его изучат. Давай подойдем, его возьмем. Не знаю, я боюсь. А я, наверное, подойду. Я, наверное, не рискну, мне что-то страшно. Смотри, какое оно необычное. Глянь. Ага. Глянь, какое оно необычное. Посмотри. Что же это интересно может быть? Посмотри. Ух ты. Смотри, блестит. А давай Вот его с это другой да. стороны Давай. посмотрим. Только я его боюсь руками А я трогать. потрогаю, мне не страшно. Смотри. Ух ты, Прикольное смотри, такое. да. Слушай, мне кажется, что там какие-то даже двери не то есть, не то я не знаю. Это двери, да? А может и нет. Какое-то оно Господи. реально странное. Смотри. Блестящее такое, слушай. Слушай, мне кажется, тут кто-то есть. Зелененький такой. Ой, ты Какой-то знаешь, дымки, что ли. ну да, что-то там такое. Тебе кажется? Или мне, может, кажется? Оно вроде как шевелится. Вроде Может, да. Может, оно живое, может, ему надо оказать помощь. Может. А давай мы его сейчас, может быть, возьмем и, не знаю куда, но куда-то отнесем. Подумаем, куда. Давай. И, возможно, будем дружить, если Если он захочет, конечно. если он не злой. Или не кусается. Потому что если он злой, это страшно. А если он добрый, это замечательно и приятно. Он зелененький какой-то такой. Зелененький, да. Пушистый. Наверное, не злой все-таки. Ну А ладно. может и злой. Ну ладно. Но, наверное, Ты- из этой штуки мы его доставать не рискнем. Не рискнем, это точно. Вдруг это какой-то жизненно важный для него аппарат. Может быть. Давай тогда... Смотри, он когда падал, он так потерся сильно. Да, но он еще мог от удара так покалечиться чуть-чуть. Давай его заберем. Давай. Только неси аккуратно. Да, а то вдруг что-то там пошкодит. Да. Так, аккуратно, аккуратно. Смотри, чтобы мы с тобой его донесли в целости и сохранности. Мы же не можем знать, что там за существо. Но мне кажется, что оно живое. Мне тоже так показалось. Однозначно точно надо его спасать. Ага. Пошли? Пошли. Подпишись, если хочешь ты, оставь коммент и поставь здесь лайк. Ведь несложно взять мышку и кликнуть разок. Подпишись, подпишись. Стоп, секунду. Подпишись, если хочешь ты, оставь коммент и поставь здесь лайк. Ведь несложно взять мышку и кликнуть разок. Подпишись, подпишись.